Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня случилось страшное. Я бы даже сказал, случилось жаркое. На улице температура зашкаливает за все возможные пределы. Сейчас на градуснике 37 градусов тепла. Хорошо, что это только на солнце. Хотя у меня ощущение, что солнце везде. Эта жара просто расплавляет мозг. И поэтому сегодня я хочу поговорить про костер. Когда в палатках все друзья уснут, и ночь развесит звезды над рекой, я незаметно подойду к костру, раздую угли, разожгу огонь. Костер вообще это очень интересная штука с моей точки зрения, потому что это прирученный человеком огонь. Представьте себе, что без огня человечество просто не дожило бы до того уровня развития, которого оно достигло сегодня. Огонь просто перевернул всю человеческую цивилизацию и всю биологию человеческой цивилизации. И представьте себе, что костер это такой маленький-маленький источник жизни на Земле. Не вода, не воздух, не что-либо иное, а именно огонь дает жизнь всему живому. Когда я был студентом, на втором курсе я поехал летом в экспедицию археологическую, с нами были школьники. Каждый вечер мы сидели у костра, о чем-то разговаривали, смотрели на закат, на реку, пели песни под гитару, кто как мог. И один маленький мальчик смотрел на костер, на искорки, которые взлетали вверх к темному небу. И он так сказал: «Мне кажется, что это светлячки. Они рождаются в огне, вылетают из огня и на воздухе умирают. Они могут жить только в огне». И знаете, я подумал, что это очень яркое и интересное сравнение. В огне рождаются искорки, светлячки, которые умирают, оторвавшись от своей родины, от огня. Они тухнут и умирают на воздухе. Честно говоря, я даже не мог подумать или догадаться до такого сравнения, до которого додумался этот замечательный школьник, этот замечательный ребенок. Я искренне считаю, что когда мы еще не взрослые, когда мы еще не стали циниками и наше чувство и наш мозг не закоснели, мы можем видеть в этих вещах совершенно фантастические волшебные вещи. И вот смотрел я на этот огонь и думал, что он очень разный. Знаете, вот он постоянно меняется, вот нет одного и того же огня. Он переливается всеми цветами красного цвета. Я никогда не думал, что у красного цвета может быть столько цветов. От какого-то ярко-оранжевого до темно-красного с какими-то вкраплениями черного. И там очень-очень-очень много цветов. Ни один Photoshop, ни один компьютер, наверное, не сможет дать полного представления о том, что такое огонь. И на ветру он колышется, и каждый раз по-разному себя ведет. Он может достигнуть какого-то уровня, какой-то высоты, а может опуститься. И очень важно поддерживать этот огонек, чтобы он не тух, потому что кто был в походе, тот знает, без огня очень сложно жить людям. А если на улице холодно, то без огня вообще очень сложно. Человек может выжить без воды несколько дней, человек может выжить без электричества, я думаю, сколько угодно дней. Но, как писал замечательный американский писатель, а я ему верю, Джек Лондон, человек не может выжить без тепла на холоде, на морозе более получаса-часа. И тому свидетельство вся человеческая история. Костер – это какая-то замечательная совершенно вещь, которая порождает романтику. Ты смотришь на костер, смотришь на собеседника, который находится за костром на другой стороне. Его лицо переливается в отблесках пламени, и ты видишь совершенно другого человека, и в тебе рождаются какие-то дотоле неизвестные тебе чувства. Так что костер для меня это что-то живое, теплое, хорошее и то, что хочется всегда иметь под рукой. Может быть, обнять, а может быть, просто подержать в руках. И вы знаете, недаром огонь это не просто символ жизни, но и символ вечной жизни и каких-то иных ценностей.
олимпийский огонь, например. Да? Скоро начнется Олимпиада в Лондоне, и символ олимпийского движения – это огонь. Тоже совершенно не случайно. Так что огонь, костер – это то, чему можно только позавидовать. И позавидовать нам, людям, тем, которые смогли приручить и использовать, я надеюсь, только в мирных целях, это непокорное существо огонь. И его немножечко прирученное существо, прирученный вид костер.